В канун Дня Ивана Купала городской парк позвал на вечер игр, забав и языческих обрядов. На поляне озера между танцевально-концертным залом и колесом обозрения горожане прыгали через костер, плели венки, собирали травы и водили хороводы. Еще в дохристианские времена считалось, что в Иванову ночь огонь, вода, цветы и деревья обладают особыми колдовскими свойствами. С каждым разом Купала собирает все больше своих поклонников. В этом году хоровод сложился из 6 колец, а традиционный ручеек – появился в 10-метровый лабиринт. Вот сейчас только что было вливание из всех озер сильных русских озер. Ну, чем-то по-своему, будем говорить, глубоких, в своей истине какой-то и так далее. Они собраны со всей Руси и вливание в это озеро. Это как бы как когда-то в древности в ночь на Ивана Купалу выбирали суженых и совершали брачные обряды. Один из них – старинное венчание. Своим венцом венчаю, своим мужем венчаю. Напоследок от ритуального костра горожане зажигали свечи, загадывали желания. Согласно поверью, в колдовскую купальскую ночь все, что не пожелаешь, все сбывается. Роду небесному слава! Роду небесному слава! Роду земному слава! Роду земному слава! В полной тишине!